Всем привет! Сегодня очередной солнечный день в Тюмени, и я решила поделиться своим настроением и обзором на покупки из магазина Fix Price. В Тюмени немного ослабили режим, соответственно, есть возможность дойти до ближайших магазинов, а у меня магазин Fix Price буквально в соседнем дворе, поэтому, да, была возможность заглянуть, как обычно, в перчатки, в масках, полное обмундирование. Вот. Честно признаться, классные новинки очень быстро раскупаются. Естественно, очень сложно что-то такое подобрать, но мне удалось найти интересные вещи, и сегодня я с вами поделюсь. Смотрим. Я думаю, уже все видели вот эту красоту в магазине. А у нас на самом деле расхватали очень и очень быстро, и не случайно. Дело в том, что несмотря на широкий выбор вот этих вот красивенных цветочков, там сложно подобрать достаточно качественный вариант. И, как ни странно, мне вот не очень повезло, потому что один из тех, которые были на витрине, к сожалению, был совсем сломан, а вот этот был с излишками клея. Но, в общем и целом, были там еще такие пестрые, с полосатыми лепестками, я бы сказала, но настолько был некачественно нанесен окрас, что криво, косо, размазано и так далее. Поэтому мне пришлось выбрать два этих, нисколько не жалею. Выглядят очень-очень натурально, реалистично, я бы сказала. И да, они займут свое достойное место, где бы вы думали, да в ванной, конечно. Такие искусственные цветы зачастую нужны именно в тех помещениях, где не могут выживать живые цветы, потому что нет солнца, нет окон и так далее. У нас в санузле нет ни окон, ни солнца, соответственно, и живые цветы там просто погибнут. Поэтому вот такая вот симпатяшная красота будет очень кстати. Кроме всего прочего, мне часто задают вопросы, как за ними ухаживать. Ребят, да все просто. Под кран с водой один раз в неделю промыли, просушили, поставили на место. Они очень легко промоются, потому что вот, посмотрите, как они выполнены. Никаких проблем не будет. Ухаживать за такими цветами легко, при этом они очень классно украшают пространство, где необходимо как-то оживить уголок, скажем так. Поэтому, да, очень довольна, они потрясающие, могу рекомендовать, мне понравилось качество. Цена одного горшочка 199 рублей. И я считаю, что по размеру, вот судите сами, они довольно немаленькие. Классная вещь. Следующее, что я прикупила, были вот такие вот банки для специй. Цена 99 рублей. И что бы вы думали, на самом деле я часто вижу нечто подобное в обзорах у девчонок по организации кухни и так далее. И причем они покупают эти баночки в магазине IKEA. Возможно, они немного больше по размеру, да, но тем не менее, смотрите, в чем их удобство. Их можно ставить вот так немножко на бочок. Если у вас выдвижные полки в столе, то вы можете вот так вот немножко на бок поставить при помощи вот этого вот уголка, скажем так, у этой баночки. И да, сюда очень классно помещаются специи. Честно говоря, я взяла бы больше, может быть 2-3 упаковки по 99 рублей. Но на витрине оставалась всего одна, поэтому мне пришлось довольствоваться тем, что я нашла. Мне кажется, они классные. Сюда очень удобно можно разместить те специи, которыми пользуетесь чаще всего. Как правило, у меня это универсальные приправы, которые зачастую покупаешь вот в больших баночках. Неудобно, они все разношерстные, некрасиво смотрятся. А когда вот такая красота где-то размещена на кухне, даже можно и на поверхности стола, почему нет? Это симпатично. Внутри крышечки выглядят вот таким вот образом. Здесь, кстати, знаете, внутренняя поверхность у этих крышечек прорезинена. Для меня это, кстати, удивительно, но тем не менее. В общем, я знаю, что в Икее есть такие же. Кто знает, напишите стоимость. Я не знаю. Вот Fix Price их привезли по 99 рублей. Вот такая милота. На этот раз я не удержалась и купила вот такую вот банку в пару той, которая у меня уже есть. Несмотря на то, что я хочу ее перекрасить все-таки и попробовать на ней, скажем так, эффект мрамора, это будет не сегодня и не завтра, соответственно, какое-то время они постоят в паре. Как мне кажется, вот такой вот декор на кухне можно размещать только в паре. Если у вас одна баночка, вряд ли она будет красиво смотреться. А вот когда они рядом, скажем так, уже совсем другой эффект. Мне нравится оформление, и да, это доломит, кто не знал. Не знаю, можно ли хранить продукты, но, к примеру, чай или кофе смело можно сюда насыпать, они не теряют своего аромата, и все замечательно. Мне нравится, смотрится на кухне тоже симпатично. Скажем так, летом добавляют живости, что ли, вот тому пространству на кухне, где это необходимо. Симпатично смотрятся, особенно вот эти вот золотые горошинки мне очень сильно понравились, классные. В прошлом видео я показывала вам рамки, которые покупала в магазине Fix Price и как я их применила. Так вот, в этот раз я увидела вот такую красоту. Сейчас в магазин привезли готовые постеры. Причем эти постеры как раз вот в этих самых рамочках.
Если говорить о качестве исполнения, то я не очень люблю, когда вот такие вот зажимы на рамках, потому что они отваливаются очень часто и так далее. Но, тем не менее, для того, чтобы вот такой вот постер самому изобразить, нужно хотя бы немножко владеть мастерством леттеринга. Я не скажу, что не умею, но, скорее всего, мне лень, вот и все. Но когда вижу вот что-то такое симпатичное уже в готовом виде, почему бы не купить? Цена этой рамочки, если я найду, я напишу вот где-то здесь, сейчас точно не помню, но скорее всего 99 рублей. Выполнена в общем и целом неплохо, к тому же она не противоречит уже купленным ранее рамочкам, и в интерьере будет смотреться симпатично, я покажу, куда я ее разместила. Мне нравится, я люблю такие вот небольшие акценты в интерьере, смотрится, по-моему, очень классно и стильно. Еще на этот раз мне удалось купить фруктовницу. На самом деле, давным-давно я подыскивала нечто похожее на Алиэкспресс. И, честно признаться, у меня в корзине на сайте Алиэкспресс лежит несколько вариантов. И каково было мое удивление, когда в магазине Fix Price за 99 рублей я обнаружила вот эту вот красоту. Она очень-очень ненавязчивая, деликатно выглядит. Я часто вижу, опять же, нечто похожее в мотивационных видео у европейских блогеров, когда они снимают уборку на кухне и так далее. Там есть похожие чаши. Мне очень они нравятся по виду, сюда можно смело нагрузить, ну, скажем так, фрукты по сезону, что называется. Зимой, например, это мандарины, которые мы так сильно любим. Летом это яблоки, ягоды и так далее. Ну, то есть классно. Она не слишком такая вот, скажем так, с крупными звеньями, да, то есть сюда, наверное, даже клубнику можно разместить, почему нет? Ну, вот черешня, скорее всего, вывалится. А так, в общем и целом, достаточно качественно она выполнена, ничего нигде не отваливается. Я признаюсь, я купила таких две, и одну оставила у мамы, потому что, ну, классно выполнена, почему нет? На кухне она не будет выглядеть вычурно. Это не какая-то пластмассовая непонятная чашка, а это именно такая хорошая металлическая фруктовница. Смотрится классно, и опять это такой современный стиль. Сейчас покажу вам очень интересную вещь. Что бы вы думали, это крючок на дверь. И знаете, зачем он нужен? Вот сюда можно запросто разместить плечики, которые будут, например, с одеждой и так далее. Понятно, что это немного загромождает двери и вредит в некотором смысле, потому что петли, на которых держатся двери, могут провисать и так далее. Но иногда вот такая вещь очень необходима. Для того, чтобы где-то по квартире разместить дополнительные крючки, у многих это занимает достаточно много времени. То есть нужно просверлить, нужно дюбеля забить, нужно затем туда саморез вкрутить. И только после этого разместить крючок. То есть очень большой такой набор действий. А здесь просто разместил на дверь и вперед. Здесь вот такой вот прорезиненный, как мне кажется. Может, я ошибаюсь? Непонятно так на первый взгляд. В общем, крючок на дверь, собственно, так он и называется. Цена вопроса 77 рублей. И выполнен он прикольно, как мне кажется. Там есть с разноцветными такими вот набалдажниками. Вот, в общем, желтые и красные, я выбрала синий, как-то мне показался нейтральным. Дверей у нас дома немного, но я найду ему применение. К тому же он металлический, а, соответственно, будет очень-очень добросовестно держать все, что на него удастся разместить. Еще одна моя находка в магазине Fix Price, это вот такое вот классное зеркало в стиле лофт. Нечто похожее я видела в магазине H&M, покажу здесь фотографии. И в виде домиков, такие немного в состаренном виде, я как-то видела в магазине Ларидут. Ну, конечно, цены совсем другие, явно не 199 рублей. Поэтому эта вещь очень стильная и модная. Если увидите, обязательно приобретите. Я уверена, пригодится. Даже если дома негде разместить, впереди дачный сезон. И на даче точно пригодится. Тем более подвешивается эта вся красота за цепочку. Вот так вот это все выглядит. Здесь такая тоненькая, аккуратная цепочка. В общем и целом, здесь довольно немаленький, я вам скажу, такой диаметр. Зеркало не искажает, оно средней плотности. Это не совсем тоненькое такое зеркальце, как вот, например, в тех пластиковых рамочках. Но я купила два. Одно я планирую на переделку в дальнейшем, а одно уже разместилось, и я вам покажу где. Но, в общем и целом, хочу сказать, что такие вот вещи очень редко завозят именно в магазин Fix Price. И да, часто под видео, где я показываю интерьер, меня спрашивают, откуда это зеркало? А это зеркало откуда? Так вот, большая часть зеркал, которые есть дома, у меня это из магазина Fix Price. И им всегда находится место. По сезону я меняю декор, и мне очень нравится. Поэтому да, если вы тоже ищете что-то такое оригинальное, обратите внимание. К примеру, в таких магазинах, как Leroy, Hof и так далее, зеркала всегда стоят недешево. Это вообще такой довольно дорогой аксессуар, независимо от размеров. Особенно если
если он в декоре, в какой-то красивой раме, то здесь, конечно, вам придется переплатить и существенно. Поэтому вот такие варианты надо сразу покупать. Поверьте мне, если не сегодня, то потом вам точно это пригодится. Как всегда, среди покупок у меня затесались вот такие вот салфетки. Большой упаковки я в этот раз не нашла, купила несколько маленьких. Марка КТ очень нравится мне, потому что настолько качественно пропитаны салфетки хорошего размера, и они мега удобны с собой и в дорогу, и на прогулку куда-то с ребенком. Это классная, удобная пачка. Сейчас я в каждой сумке такие разложила, мне очень нужны, потому что у меня 2 маленькие дочки. И да, это мега удобная вещь. Могу рекомендовать, качество отличное. Девчонки, те, которые советовали мне под такими обзорами, спасибо большое, я обратила внимание благодаря вам. На этот раз еще я приобрела вот такие вот интересные вещицы для старшей дочери. Она большой любитель наклеек, и в магазине Fix Price появились вот такие вот книжечки с наклейками. Здесь по 130 наклеек, можете себе представить. Мы, конечно, большую часть уже здесь достали. Сейчас я покажу, что осталось. Ну, в общем, расклеиваем везде и всюду. Я не против, на самом деле, если ребенку нравится, это такое, ну, скажем так, самовыражение. Вот, а вообще очень качественные, хорошие наклейки. Если увидите, обязательно приобретите ребенку, мне кажется, очень интересно будет. Сколько стоит, я тоже постараюсь где-нибудь здесь написать, но не слишком дорогие, это точно. И еще одна, это «Сказочный патруль», это вообще у нас теперь просто тема дня. Мы обожаем сериал «Леди Баг», который только что вам показала книжку по мотивам. И «Сказочный патруль», это прям вообще. Вот такие классные наклейки. Здесь они тоже самых разных конфигураций, скажем так. Вот смотрите. Вот, ребенку нравится, она играет, соответственно, у мамы есть свободное время. И еще, девчонки, хочу порекомендовать вам вот такие вот из плотного картона книжечки-пазлы. Здесь у меня пазл, книжка-пазл по мотивам мультика «Холодное сердце». И да, это тоже один из тех мультфильмов современных, который очень сильно нравится дочери. Она его смотрит, пересматривает взахлеб. Уже не один раз, мы его знаем наизусть. Вот, но здесь чем хорошо? Когда вы открываете книжку, здесь вот такой вот пазл. Понятно, что картинки достаточно крупные, но для ребенка, во-первых, это тренируется моторика, а во-вторых, внимательность. Она ищет и подбирает эти самые картинки так, чтобы сложилась общая картина. Нравится очень. Собирали у бабушки, когда были на каникулах. Собираем сейчас. И она очень любит эту книженцию, потому что, во-первых, она маленькая, ее легко можно взять с собой в машину при поездке куда-то, например, да, и ребенок будет занят какое-то время. Во-вторых, здесь есть сказка, то есть такой вот небольшой текст. И оформление полностью идентично этому мультфильму, который смотрел ребенок. Соответственно, она помнит, она знает, ей нравится, ну и, собственно говоря, классная книженция. По-моему, цена ее была 99 рублей, если не ошибаюсь. Ну, если ошибаюсь, поправьте меня. Очень нравится, классно выполнено, качественно, поэтому да. Все, конечно, я приобрела в этот раз вот такие вот салфетки. Идея постера в прошлом видео, я надеюсь, вам понравилась. И да, сейчас привезли вот такие классные наборы. То есть здесь подставка под горячее и такая вот салфетка. Я взяла 2 комплекта таких. И 4 комплекта, немножко в другом дизайне. Вот так они выглядят. Зачем? У нас на даче кухонная зона, очень-очень светлая. И как раз тона вот примерно такие. Летом мне такие салфетки там будут очень-очень кстати. Это скатерти я на даче не очень люблю, потому что клеенки, мне кажется, это такой немножечко сельский мотив. У меня на даче совсем другое оформление. Как-нибудь летом я вам покажу, когда мы только закончим там оформление другой комнаты. Вот. А в кухонной зоне здесь тоже есть вот такая вот подставка под горячее, и общая салфетка выполнена в том же ключе. Это были все мои покупки из магазина Fix Price. Сегодня я вам переделки не покажу, только вид некоторых покупок в интерьере. Надеюсь, вам понравилось. Пишите, комментируйте, что интересного вы нашли в магазине Fix Price. И да, еще я хочу вам сегодня показать несколько товаров, которые меня заинтересовали, но я их не приобрела. Меня часто спрашивают, где я подсматриваю новинки из магазина Fix Price. Я показываю вам здесь скриншоты профилей девочек из Instagram, где я часто подсматриваю что-то интересное и потом бегу скорее в магазин. В профиле Мисс Хелен, наверное, так будет правильно, у нее есть канал на YouTube, насколько я знаю. Так вот, у нее в профиле очень много всегда новинок. Я не так давно обнаружила там такую красивую вазу. Когда я ее увидела, я очень удивилась, потому что примерно такую же вазу я видела в каталоге Faberlic совсем недавно. Естественно, в магазине я начала искать эту вазу, и что бы вы думали, я очень удивилась, когда увидела ее, потому что она оказалась пластиковой. На фото она выглядит очень симпатично и сильно напоминает ту вазу, которая была в каталоге Faberlic за почти 600 рублей, кстати. А здесь ее цена была 77, я очень удивилась. Ну и, собственно, когда увидела, поняла, в чем подвох. Пластиковая ваза. Выглядит она неплохо. Это такой, знаете, эффект оригами. Они очень много встречаются.
Такие вазы часто встречаются на Алиэкспресс, и там зачастую лично я ищу керамику. Мне нравится оформление именно в таком стиле, они смотрятся эффектно, но все-таки в пластике мне не очень понравилось. Еще сейчас я в поисках магнитного держателя для ножей. Очень хочется найти, пока у нас в магазине я не встретила. И очень много привезли классных принадлежностей для ванной. Выполнены они очень симпатично, стильно, но мне не нужны, как бы у меня уже есть, поэтому я не купила, решила, вдруг вам будет интересно. И да, еще что интересного увидела, покажу здесь, буквально перелистывая. Надеюсь, вам информация будет полезна, вдруг вы тоже что-то себе присматриваете. Собственно говоря, в Тюмени пока не очень радует ассортимент, потому что, не знаю, то ли товароведы так работают, то ли в принципе к нам завозят все как-то вот с опозданием, ну или я просто опаздываю, когда уже все раскуплено, такое тоже возможно. Я очень надеюсь, что сегодняшний обзор вам был интересен и вы не заскучали. Обязательно заглядывайте ко мне на Инстаграм, там тоже публикую разные новинки, покупки, идеи, примерки, косметику, что интересного у меня появляется. И да, если подпишетесь, буду рада, будем с вами чаще общаться. Здесь обязательно поставьте лайк этому видео, если оно вам понравилось и было полезно. И подпишитесь, если еще не подписаны. Нажмите на колокольчик, иначе не получите уведомления, когда будет опубликован новый ролик. До встречи с вами в следующих видео. Всем отличного летнего настроения, удачных покупок. Всем пока.